Ветры спать ушли с золотой зарей, ночь подходит каменную горой. Из своей княжною жарких стран отдыхает бешеный атаман. Молодые плечи в охапку сгреб, да заслушался, запрокинув лоб, как гремит над жарким его шатром соловьиный гром. А над Волгой ночь, а над Волгой сон растерили ковры узорные, и возлег на них атаман с княжной персиянкою брови черные. И не видно звезд, и не слышно волн, только весла да темь кромешная. И уносит в ночь атамана в челн персиянскую душу грешную. И услышала ночь такую речь: «Аль, не хочешь, что ли, потеснее лечь? Ты меж наших баб, что жемчужин, коль уж страшен так? Я твой вечный раб, персияночка, полоняночка». Она брови насупила, брови длинные, а она очи потупила, персиянские, и из уст ее только вздох один шалетин. А над Волгой заря румяная, а над Волгой рай, и грохочет ватага пьяная: «Атаман, вставай! Належался с басурманскою собакою! Ишь ты! А глаза-то у красавицы наплаканы!» А она, что смерть, рот закушен в кровь, так и ходит атаманова крутая бровь: «Не поладила с моею ты постелью, так палать, собака, с нашею купелью!» В небе-то ясно, темно на дне, красный один башмачок на корме. И стоит Степан ровно грозный дуб. Побелел Степан аж до самых губ, закачался, зашатался. Ох, томно! Поддержите, не хрести, в очах темно. Вот и вся тебе, персияночка. Вот и вся тебе, полоняночка. Сон Степана Разина. И снится Разину сон. Ровно плачется болотная цапля. И снится Разину звон. Ровно капельки серебряные каплют. И снится Разину дно цветами, что плат ковровый. И снится лицо одно забытое, чернобровое. Сидит ровно Божья мать, да жемчуг на нитку нижет. И хочет он ей сказать, да только губами движет. Сдавило дыханье, аж стеклянный в груди осколок. И ходит, как сонный страж, стеклянный меж ними полок. Рулевою зарею правил вниз по Волге реке. Ты зачем меня оставил об одном башмачке? Кто красавицу захочет в башмачке одном?
Я приду к тебе, дружочек, за другим башмачком. И звенят запястья. Затонула ты, Степана.